Друзья, если вы предприниматель, блогер, эксперт или просто ведете бизнес и принимаете свои заявки через Telegram или сайт, тогда скажите честно, сколько заявок вы теряете, пока спите, обедаете или просто заняты? Или когда ваш менеджер в отпуске, или просто забыл ответить, или слил клиента, потому что не понял, что он хотел. Недавно к нам пришел представитель рекламного агентства. У него была полная каша в Telegram. Менеджеры не успевали, клиенты ждали по 6-8 часов. 30% клиентов просто уходили. Мы подключили ИИ-ассистента. Через 3 дня 80% заявок закрывалось автоматически. 24/7, без истерик и без отпусков. Если вы хотите также, оставляйте заявку под этим видео. Мы покажем, как это работает именно у вас в бизнесе. Меня зовут Николай, я технический архитектор и разрабатываю подобные решения. А меня зовут Илья. Я серийный предприниматель. Уже больше 2 лет я работаю вместе с искусственным интеллектом, разрабатываю GPTs и активно внедряю его в бизнес. Окей, Николай, давай по-простому. Что вообще такое и-ассистент? Не всем понятно. Нужно понятное объяснение русским языком. М, Но представь себе менеджера, который работает 24/7. Не просит отпуск, не тупит, не хамит и помнит все. Но вот, наверное, это и есть и ассистент. Он вообще работает на базе искусственного интеллекта. Ну, если точнее, это LLM, типа чат GPT. Отвечает на вопросы клиентов, помогает выбрать, записывает, сохраняет контакты и подобное. Понятно? Ну, в целом понятно, но звучит как какая-то сказка, как будто будущее уже наступило. Очень похоже, знаешь, на что? На такой бот с кнопками, который вот работает по какому-то сценарию. Типа одну кнопку нажал, вторую кнопку нажал, третью кнопку нажал, что-то выскочило, какая-то форма или там какой-то кругляшок. Это то же самое или нет? Нет, это не скрипт. Это ИИ-ассистент, ну, в Telegram, например, который понимает речь, Мгм. улавливает суть и умеет вести диалог. То есть, если взять бота с кнопками, то там бот ничего не понимает, он даже не знает, что на этих кнопках. Он вообще не понимает человеческой речи и не знает хода диалога. Поэтому работает только в рамках того, что запрограммировано конкретными нажатиями. А вот ИИ-ассистент, он может и принять заявку, и ответить на вопросы, причем живые, и записать в календарь, и передать лид в CRM-систему. Или даже напомнить клиенту, если он не пришел. Понятно? То есть это как копия моего менеджера по продажам, но только электронная, так что ли получается? Да, по факту мы можем создать, ну, практически как реального человека, который Мгм. будет знать все, что необходимо, который будет владеть необходимыми инструментами, ну и самое главное, работать 24/7. Слушай, это на самом деле интересно. Технологии продвинулись очень круто, и я думаю, что тем, кто сейчас нас смотрит, и если есть вопрос, как это работает, то здорово, если люди напишут об этом. Мы соберем потом эти вопросы и сделаем какое-нибудь еще видео, где разберем подробно, что могут делать, допустим, и ассистенты. Классная тема, мне кажется, для бизнеса. Да, пожалуй. Хорошо. Звучит круто, звучит красиво, но как это часто бывает, непонятно, как это устроено на практике. Да, я вот, допустим, сталкивался с тем, что какие-то IT-решения, они довольно сложные. Мне нужно нанимать штат, мне нужно держать программиста, мне нужно, может быть, даже где-то разбираться в том, как это работает. Вот, может быть, ты тогда расскажешь, как, что внутри находится под капотом у ИИ-ассистента, как он работает. Ну, давай начнем с того, из каких частей он вообще состоит. Ага. Я бы не хотел углубляться совсем в технические детали, все-таки нет в этом сейчас цели, но представь себе, что он состоит из основных 3 частей. То есть всего 3 уровня. Ага. Первое это как фронт или лицо, то есть это внешняя часть, через которую происходит общение, взаимодействие с клиентом, с другим человеком. Как Ага. правило, это
Ну, например, Telegram. То есть это Ну, точка входа для клиента. в нашем Через случае Telegram, Telegram. да, через Telegram происходит вот это общение. То есть для клиента это просто обычный мессенджер, просто обычный чат, и он там общается так, как ему удобно, как он привык общаться именно в этом мессенджере. Это вот первая часть. Мгм. Когда эти данные уходят из Телеграма, они попадают в мозг. То есть это как раз вот центр обработки всех этих запросов от клиента. Мозг — это, как правило, современная вот и какая-нибудь LLM, ну, самый распространенный, естественно, это ChatGPT или подобные. По большому счету не так важно, какая конкретная эта модель, главное, чтобы она выполняла бизнес-задачи. А сейчас модно называть это и агентами, и самое главное, чтобы было понятно, чем это отличается от, не знаю, того же ChatGPT, который можно просто пойти и начать пользоваться. Смысл здесь в том, что эта система настроена под конкретный бизнес. То есть ей подгружена база знаний, ей даны определенные инструменты, ей даны инструкции, как действовать и взаимодействовать с теми, кто пишет сообщения. И вот этот мозг — это самая важная и самая принципиальная часть, потому что она позволяет обрабатывать запросы, которые человек сформулировал даже самым невероятным каким-то способом. То есть с ошибками, там, не знаю, не до конца законченные предложения, какие-то оборванные и так далее, и так далее. Она может понять и сделать как-то соответствующие выводы или предоставить информацию, ответить на вопросы. Это вот вторая часть. Мгм. Поэтому пока все понятно? Пока все понятно. Хорошо. Потому что есть еще и третья часть. Как бы классно, когда система может что-то там подумать. Как бы есть ИИ, и он соображает, думает над ответами и так далее. Мгм. Но если этот ИИ не способен выполнять никаких действий, он не имеет смысла. Что просто поговорить с ним недостаточно. Нужно, чтобы он мог делать какие-то действия. Например, человек просит записать его на определенную дату, не знаю, на процедуру в салон красоты. Следовательно, у этого ИИ-ассистента должна быть функция, которая дает ему способность сделать эту запись и передать уже человеку данные о том, кто и когда записался. Или, например, собрать данные. Имя, телефон. Или, допустим, дать ему точный адрес или как проехать. Он не может это придумать сам. Ему нужно получить конкретные данные, допустим, из CRM-систем и так далее. Таким Мгм. образом, вот эти интеграции, они дают возможности и ассистенту на самом деле совершать какие-то реальные действия согласно с тем, что требуется клиенту. Ну, Мгм. допустим, самый банальный пример. Вот клиент пишет: «Хочу консультацию по питанию». Давай Мгм. возьмем питание. И ассистент такой говорит: «Супер, вы хотите онлайн или офлайн?» Ну, мало ли, может, он хочет прийти. У нас, говорит, есть Марина и Оксана. Вот свободные окна на этой неделе. Чтобы он сообщил, вот какие свободные окна, у него должна быть связь с текущим расписанием Марины и Оксаны. Он забирает оттуда эти данные и предоставляет клиенту. Клиент выбирает, смотрит и говорит: ну, давайте, например, к Оксане на 16 часов на четверг. Мгм. И ассистент проверяет, что есть окошко. Он говорит «Окей», подтверждает запись и отправляет эти данные в CRM-систему, ну и, соответственно, там в календарь или куда это у этого конкретного бизнеса требуется. Понимаешь? Класс. Вот пока ты все это рассказывал, у меня, знаешь, какие в голове были мысли? Такие две основные, я вот сейчас каждую выскажу и соединю это все в одну большую. Первое. Это то, что чат-боты, которые есть сейчас, были раньше, с ними не всегда комфортно общаться, потому что они общаются шаблонными фразами. Есть системы записи какие-то, допустим, клиентов, но там клиент должен сам руками что-то набрать, и как-то эта информация потом должна попасть в CRM. Есть отдельно сейчас технология искусственного интеллекта, которая активно очень развивается и будет дальше входить в нашу жизнь. Но по факту эта технология никак не дружит со всеми этими цепочками общения с клиентами. И вот как раз-таки ИИ-ассистент, он и является вот этой вот связующей цепочкой, когда клиент
общаясь с двойником, по сути, оператора или менеджера по продажам или администратора, ну, неважно кого, кто общается напрямую с клиентами, да, он, по сути, и является тем самым проводником, который грамотно на языке бизнеса с использованием базы данных бизнеса помогает клиенту получить товар или услугу, которую я продаю как предприниматель. Правильно я понял? Я не совсем понимаю, к чему ты клонишь. Ты его сравниваешь сейчас с как раз вот чат-ботами, которые такие роботизированные опять вот с кнопками, как раньше? Или ты что вот хочешь узнать? Я говорю о том, что технологии шагнули настолько далеко, что теперь я могу, по сути, не нанимать новых людей, я могу это автоматизировать, и я могу нанять себе вот этого ИИ-ассистента, который будет как живой человек, а не как чат-бот с кнопками, общаться с моими клиентами и закрывать их на покупку моей услуги или товара. Правильно я понял тебя? Ну, конечно, в этом и смысл и ассистентов, которые выполняют конкретные функции. Как это внедрить? Хорошо, допустим, вот я понял, как это работает, я его хочу, что мне нужно для того, чтобы внедрить себе такого ассистента в бизнес? Первое, наверное, с чего стоит начать, это нужно, чтобы у вас, ну, у клиента, у нашего, да, кто собирается внедрять, у него был бизнес. Звучит достаточно странно, но это, пожалуй, основной факт. Зачем это нужно и что я имею в виду на самом деле? Потому что, когда, вот, не знаю, там, если вы оставите заявку, то мы будем задавать вопросы. И первый вопрос будет, что вы продаете, кому вы продаете, какие частые вопросы задают ваши клиенты или могут задавать. То есть какая-то база знаний относительно того, как происходит это в вашем бизнесе. Ну вот в вашем бизнесе. И если нет никаких базовых представлений, конечно, можно пойти в сырую. У нас есть, естественно, наработки какие-то, опыт предпринимательский, поэтому можем разработать даже, если у вас нет собственного представления. Но сам смысл, что все начинается с того, чтобы сформулировать вот эту вот первичную базу знаний, как бы скрипты разговоров. Но не скрипты, которые вот такие жесткие, а это скорее то, какие могут быть вопросы, как примерно надо на них отвечать, какой голос бренда принят в этой компании. Например, хочет ли наш заказчик, чтобы и ассистент общался там как дружбан, такой вообще такой прям вот на вайбе, использовал словечки. Так тоже можно сделать. Или, например, это какая-то компания, где нужно приветствовать исключительно уважительно, обращаться на «вы» с большой буквы, говорить длинными какими-то фразами витиеватыми, добавить какого-то академического слога. Это тоже можно сделать. Можно сделать даже и ассистента, который будет принимать заявки, разговаривая в стихах, как Есенин, вообще-то. Так что первое, с чего все начинается, это создание вот этого желаемого набора знаний, информация о продукте, о товаре, какие-то определенные целевые действия, частые вопросы, тон голоса, которым будет общаться ассистент и подобные штуки. Когда они собраны, у нас начинается определенная техническая работа по интеграции, подключению и обучению и ассистента, и через несколько дней можно уже тестировать первоначально вот этот продукт. Через Telegram, допустим, это действительно может занимать там всего несколько дней до того момента, как появится что-то, что можно протестировать. То есть пообщаться с ним и посмотреть, как он отвечает. Ну и следующий этап, как логично, когда у нас появился сырой продукт, мы начинаем общаться с ним, подводить под него постепенно каких-то реальных клиентов и улучшать систему. Вот процедура улучшения, она еще займет какое-то время. На выходе и ассистент, который знает, что говорит, знает, кому говорит, знает, что продает, подключены инструменты, целевые действия и отработан таким образом, чтобы количество ошибок было меньше, чем у человека. Кажется, что это типа выпендрёж такой. Неужели может быть количество ошибок меньше, чем у человека? Так вот, из моей практики обучения продавцов могу сказать, что когда к вам приходит новый человек,
даже если вы дали ему достаточно понятные инструкции о том, что вы продаете и как продаете, добиться от него, чтобы он работал хорошо по скрипту, иногда не хватает не то, что там недели или 2 недель, иногда не хватает и месяца, и 1,5 месяцев, а потом человек забывает про эти инструкции, начинает отклоняться, проявляет какое-нибудь творчество, потом в компании изменился, например, пришел новый, если салон красоты, например, новый стилист пришел, или, допустим, изменились часы работы, а он забыл про это. И люди, более того, они делают не просто больше ошибок, они еще к этим ошибкам постоянно возвращаются. Они снова и снова делают ошибки, когда происходят какие-то изменения в компании. Они постоянно меняют стиль речи, они делают ошибки в тексте, они путают какие-то факты, они могут отправить не ту ссылку, там, не знаю, на карту, неправильный адрес, записать не в тот календарь. Это постоянно происходит. Так вот, с ИИ-ассистентом этого не происходит. На данный момент, вот на сегодняшний день развития технологий, процент ошибок у ассистента меньше, чем у человека. Вот это надо понимать. Это уже сегодня происходит. Так что даже я тут немножко увлекся, в целом Но я объяснил, как тебя не происходит прерываю, работа. потому что вот ты рассказываешь, и на самом деле ты прям вот все боли рассказываешь, которые есть у каждого, наверное, предпринимателя, который сталкивался с наймом персонала, с наймом отдела продаж. Некоторые даже делегируют отдел продаж там куда-то и построение этого отдела продаж, тратят на это там огромные бюджеты, потому что, ну, по сути, отдел продаж – это люди, которые встречают клиента, и от них зависит то, как клиент войдет в компанию, насколько вообще он познакомится с продуктом, и кто получит деньги, да, то есть это, по сути, зарабатывающее основное подразделение. И действительно, основная единица, продажник, да, в этом подразделении, она, качественная единица, стоит очень дорого. Обучить его, потом еще следить за его работой, контролировать эту работу, исправлять какие-то ошибки – это очень сложный, долгий процесс для бизнеса. И здесь же получается, что мы можем, по сути, обучить также этого и ассистента, но сделать это, во-первых, намного быстрее по сравнению с тем, как обучать живого человека, во-вторых, контролировать сразу же весь процесс и обучения, и работы, сразу же конвертировать все наше обучение уже в реальную работу, в реальные кейсы и в реальные лиды и заявки, и смотреть, как он закрывает эти заявки. И если грамотно построить путь движения клиента, то можно на каждом этапе отслеживать, как работает и ассистент, и контролировать его работу, и немножко его где-то подкручивать. Так ведь я правильно понимаю, устроена работа в целом? Да, именно так устроена работа. Давай пройдемся очень быстро по схеме, по общей. То есть Мгм. в итоге получается такая история. Мы получаем заявку от Мгм. клиента, от вас, проводим первичный опрос и выявление, естественно, потребностей, разбираемся в бизнес-процессах. Потом собираем информацию о том, как устроен бизнес, какая база знаний, есть ли какие-то частые ответы на вопросы, какие действия должен совершать этот ассистент и подобное. На основании этих знаний уже дальше мы работаем сами, собираем необходимые файлы с знаниями для и-ассистента, и происходит техническая работа и настройка. Все на нашей стороне. То есть дальше, после того, как мы собрали информацию с клиента, нам уже не требуется его какое-то участие в технической части, там, кодом разбираться, не знаю, там, или программы какие-то устанавливать. Это все можно сразу пропустить, это все на нашу часть. Таким образом, проходит какое-то время, и запуск. Тестовый запуск, смотрим, как, что происходит. Сам клиент может протестировать, пообщаться с этим ботом и сказать, круто или не круто. Дальше внедряем в работу. Внедрение в работу имеется в виду в живой пайплайн, в живые процессы уже непосредственно обработки клиентов вот в бизнесе клиент. Как правило, там нужно обучить кого-то, хотя бы примерно знать о том, что там происходит. Чаще всего приходится обучать собственника и вообще рассказывать, что как у него теперь в бизнесе изменилось. И получать восторженные такие удивления. О, так оказывается, мне теперь так можно, а можно и так, а можно еще вот это, а давайте еще вот здесь сделаем.
когда человек реально столкнулся с нормально работающим ассистентом, у него уже ну, такое Появляется желание воодушевление, еще да, что-нибудь автоматизировать срочно. да. Да. Почему именно с руководителем, кстати, тут такая ремарка любопытная. Эм, В реальности сотрудники достаточно часто сопротивляются, потому что они понимают, что для них это угроза. Вот для предпринимателей надо очень четко понимать, что это в первую очередь выгодно вам, а не вашим сотрудникам. Поэтому, ну, имейте в виду. Ну и когда все уже внедрено и готово, происходит некоторое сопровождение, можем договориться на техническую поддержку и сопровождение, и постепенно докручивать, дорабатывать, улучшать, не знаю, добавлять новые функции, распространять этого и ассистента на разные продуктовые линейки, в разные отделы. Это уже такая работа над постоянным улучшением и совершенствованием компании. Вот из чего состоит внедрение ассистента, если вы будете работать с нами. Я думаю, что сейчас мы находимся на таком этапе развития, когда вот, ну, буквально еще, наверное, год назад мало кто вообще внедрял таких и-ассистентов, и сейчас доля предпринимателей, которые обращаются к таким внедрениям, еще очень-очень-очень маленькая. Даже можно это отследить, потому что крупные компании, там, гиганты бизнесов, да, пока еще не работают с такими и-ассистентами, и и-ассистенты пока используются исключительно в каких-то узких нишах, узких целях, узких задачах. Но вот буквально еще, может быть, несколько лет или, может быть, даже полгода, да, и мы увидим, как это будет повсеместно проходить в нашу жизнь. Я думаю, что хороший предприниматель, современный предприниматель, будем так говорить, сейчас все будет делегировать ассистенту и ассистенту, неважно, это может быть продажи, это может быть контент, это может быть что-то еще. Накинь еще вариантов, как можно использовать и ассистентов. Ну, я лучше тебе расскажу здесь интересную историю. Мы вот затронули тему, что это скорее выгодно предпринимателям и невыгодно сотрудникам. Но при этом те сотрудники, которые вообще понимают как бы фишку, что называется, они скорее будут сами изучать и внедрять и ассистентов. И здесь я вспомнил забавную историю. Когда однажды обратился менеджер по продажам, который захотел сделать и ассистента вместо себя и не сказал об этом начальнику. То есть он таким образом просто снизил себе работу и сидел, как бы получал зарплату за то время, пока у него работал и ассистент. Это просто фантастика. То есть вообще, ну, по-хорошему, как бы умные такие, я бы сказал, с хитрецой в хорошем смысле люди, они уже понимают, что им это даже может быть выгодно даже для себя, там, для сотрудника. Ну, а чего плохого в том, что я работаю меньше, а получаю больше? Результатов в том числе. Так что это нормальная такая тема. Если же говорить по областям применения, то, ну, если мы сейчас начнем перечислять, просто наш Я выпуск думаю, что они затянется. будут очень обширные, и тут на самом деле все зависит от фантазии самого предпринимателя. По идее, искусственный интеллект, он будет проникать во все сферы жизни и во все отрасли предпринимательства, поэтому нет смысла говорить, наверное, о том, где это можно применять. Ну, я тебе, наверное, отвечу здесь лучше таким образом, что любое действие, которое можно совершить на компьютере человеком, это потенциально как раз область для внедрения искусственного интеллекта и автоматизации. А дальше, ну, давай пройдемся по каким-то, не знаю, примерам. Ага. Доставка еды, подписок, там, чего угодно. Когда клиент хочет быстро заказать, и оператор там не на связи. Это вообще проблема скорости реагирования, допустим, в доставке или в каких-то подобных вещах, она супер критична. Это вообще один из основных параметров, почему человек, ну, клиент там выбирает эту службу доставки или другую. Да вот недавно была ситуация. У меня там какой-то вопрос по заказу в приложении. Я начинаю идти в службу поддержки помощь. У меня там появляются эти роботизированные кнопки как раз. До человека невозможно добраться. Кнопки пишут какую-то чушь. И я думаю, ну, ребят, ну что вы до сих пор не сделали себе и ассистента? Ну, хотя бы. Какой еще пример популярный? Ну, онлайн-курсы, марафоны. Там, где люди регистрируются через, например, Telegram, получают инструкцию прямо в мессенджере. Абсолютная классика, это очень стандартный бизнес-процесс. Человек пришел, в том же самом бот, там, говорит, здравствуйте, я там ТДД, какое-то ключевое слово, может, пишет, или просто пошел по реферальной ссылке. И у него
в этот момент он очень горячий. Он сделал целевое действие, он пришел по рекламе или там с вебинара сделал целевое действие, но у него есть какие-то вопросы, и он должен получить соответствующий правильный лид-магнит, который подходит именно для него. Или рекомендацию по правильной определенной услуге, или сразу какое-то действие, ну, там, на следующий шаг. Допустим, он сразу готов купить. Ему надо, ну, совершить оплату прямо сейчас, или прямо сейчас он должен поговорить с отделом продаж или еще что-то. Или у него есть какие-то общие вопросы, которые он не понял только что с прошедшего вебинара. Классика заключается в том, я еще помню, там, лет 10 назад там, сижу на каком-то вебинаре, я отвлекся на полчаса, естественно, я вернуть не могу, все, там надо заявки оставлять. Я думаю, ну, сейчас я спрошу, уже после. Ну, оставляю заявку, попадаю вот в эту систему, там, GetCourse, например, и пытаюсь найти информацию, которую я пропустил. Ее нет. Я пишу там где-то в поддержку, спрашиваю, а вот тут момент объясните, пожалуйста, и получаю ответ 3 дня. И уже больше не хочу покупать, наверное. Ты уже забыл, наверное, после первого дня ты уже забыл, на второй день ты не вспомнил, а на третий день, когда тебе ответили, ты уже просто не хотел ничего покупать, потому что тебе уже было неинтересно, по сути. Вот. Это на самом деле довольно частая ситуация у многих предпринимателей, и это не только онлайн какие-то курсы, марафоны или бизнесы, это сфера услуг сплошь и рядом. Особенно там, где вот нужно здесь и сейчас, а там через полчаса, через 2 часа, через 3 часа уже будет не актуально. Супер. Давай подведем небольшой итог, да, о чем мы сегодня поговорили. Мы поговорили о том, что такое и-ассистенты, мы поговорили о том, как они работают, мы поговорили о том, как их внедрять в бизнес и как можно предпринимателю, эксперту или блогеру поработать с нами и получить себе понятного чат-бота с искусственным интеллектом. И у меня на данный момент не осталось вопросов. Если какие-то вопросы, может быть, остались у наших зрителей, пусть они напишут это в комментариях. Спасибо тебе, Николай, за то, что ты сегодня так подробно рассказал о том, как это работает. Да. И везде результат один. Это больше заявок, меньше рутинных действий и высокая скорость реакции, благодаря этому довольны клиенты. Так что, если, например, телеграм-канал – это ваш канал приема заявок, продаж и работы с клиентами, то вы точно должны протестировать e-ассистента как можно скорее. Оставьте заявку, консультация бесплатна. Друзья, спасибо вам за просмотр, за то, что посмотрели до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь, и если для вас актуальны и-ассистенты и внедрение в бизнес, оставляйте заявку по контактам под этим видео. Всем спасибо, до новых встреч!